Да, хотел передохнуть. Но начать хочу со стихов про море, потому что море в непосредственной близости от нас. Вот оно. И вообще вот оно, да. Море. Я прочитала про море так много, что, поднимая от книги глаза, слышу, как плещутся волны полога, вижу, как бриз набирает азарт, переливаясь искринками света, у горизонта клубится гряда. Я прочитала так много про лето, что не готова принять холода, что не готова терять равновесие. Ночь, словно чистой воды изумруд, плавно звуча семиструнностью песен, медленно катит секунды к утру. И будоражащий привкус свободы переплетается с зеленью трав. Меркнут обиды, стираются годы, если все вместе сидим у костра. И в продолжении звучавших историй краски рассвета горят на щеках. Я прочитала так много про море, что не желаю его отпускать. Да, я уже понял. Спасибо. Это по заказу, да. Я вас люблю. Да, это эпиграмма на замечательные стихи о том, как можно любить. И у меня, соответственно, тоже о том, как можно любить. Я вас люблю. Я вас люблю. Амурно и психично, под градусом, на суше и в воде. Я вас люблю стихийно, прозаично, заутренне, всенощно и т.д. Я вас люблю бессмысленно, нещадно, фантазиям о вас теряя счет, по Энгельсу, по Фрейду, по досаду. И стыдно признаваться, как еще. Я вас люблю вседневно, ежечасно, под солнцем, под шафе и под луной. Я вас люблю так пламенно, так страстно, что не дай бог вам встретиться со мной. Молодец. Хорошо, и последнее про море, восход, про восход в городе Приморск. Я шагнула в распахнуто алый закат, и в потьмах не вернулась к костру. Росным бисером недорасшитый рассказ охраняет тепло наших рук. Море небом подернуто, гладь полосы отражает застывшую высь, и над этим безмолвием невластны часы, да аккорды кругов волновых. Каждый шаг приближает невидную даль, незнакомых путей перелив, постепенно сводя нить тропинки туда, где прозрачно скользят корабли. Повторяясь сверканием во влажной листве, да наметив маршрут горизонт. Окрыленная синь облачается в цвет прежде вкусия пламенных зорь. И ни звука, ни голоса, ни берегов, надрезающих тонкую мглу. Лишь безвестный июль, лишь неведомый год, без прощаний, без слез, без разлук, потерявший границы в изгибах дорог, что, насколько доступно глазам, обратились в летящие росчерки строк, силясь время и действо связать. Но родное лицо в беспокойстве душа предпочтет кружевной ворожбе. Обернусь на исходе секунд медный шаг, прежде чем возвращаться к тебе. Прослежу плавно тающую полутьму в ожидании грядущего дня. А устало прижавшись к плечу твоему, утону в пылкой песни огня. И не будет ни рамок, ни мыслей, ни слов, ни влекомых в сознание стихов. Просто раннее море, сиреневый склон, блеск костра, невесомость, восход. Скажите, нас что-то с тобой окружает потерянные люди.